Привет всем! Меня зовут Даша Капитанова, и я приглашаю вас на факультативную экскурсию «Ключик к сердцу Будапешта». Самый красивый вид на столицу Венгрии Будапешт открывается с коры Келлерт. Место это, надо сказать, мистическое. Именно гору Геллерт выбрали венгерские ведьмы для своих шабашей. Говорят, колдуньи собирались здесь вплоть до 1848 года, пока власти не построили здесь цитадель – большую крепость для устрашения бунтарского города. На цитадель взбираются фотографы со всего мира. Отсюда открывается потрясающая панорама старого Будапешта, крепостная гора, цепной мост и другие достопримечательности венгерской столицы. Кстати, ЮНЕСКО даже включил вид на Крепостную гору в список всемирного наследия. Обязательный пункт нашей программы ⁇ это площадь героев. А за мной уже виднеется замок Вайдахуни. На территории замка Вайдахунидзе находится памятник неизвестному хронографу Венгрии. К сожалению, в истории мы потеряли его имя и фамилию, но, как всегда, есть легенда: если притронуться к его перу и загадать желание, то оно обязательно сбудется. Я всем рекомендую посетить гору Гелар. Это познавательная и очень интересная экскурсия.